Вы смотрите информационный выпуск Камши-Кушара. Здравствуйте. Президент Республики Абхазия Рауль Хаджимба поздравил президента Сирийской Арабской Республики Башара Асада с днем рождения. Возглавляя страну в нелегких условиях, вы прикладываете все усилия для улучшения качества жизни каждого гражданина Сирии, подавая личный пример стойкости и мужества. Стойкость сирийского народа и его сплоченность в борьбе с международным терроризмом и стремление развиваться, несмотря на все сложности, достойно всемирного уважения, говорится в частности в поздравлении главы государства. Рауль Хаджимба выразил убежденность, что необходимо укреплять двусторонние торговые и экономические связи. Уже традиционное участие делегации Республики Абхазия в Дамасской международной выставке имеет большое значение для развития контактов между бизнес-сообществами двух стран. Президент Абхазии от имени всего народа Абхазии еще раз выразил благодарность Асаду за мужественное решение о признании независимости Республики Абхазия и пожелал ему здоровья и крепости духа, а всему братскому народу Сирийской Арабской Республики спокойствия, мира и процветания. На имя Рауля Хаджимба продолжают поступать поздравления. Депутат Государственной Думы от Сочи Константин Затулин поздравил президента Республики Абхазия с победой на выборах. Константин Затулин пожелал Раулю Хаджимба и всему многонациональному народу Абхазии объединения усилий в главной борьбе за мирное развитие и процветание республики. Впереди много дел, в которых вы можете рассчитывать на поддержку в России, подчеркнул в своем поздравлении депутат. В связи с победой на президентских выборах Рауля Хаджимба также поздравили помощник президента Российской Федерации Владислав Сурков, председатель парламента Республики Южная Осетия Алан Тадаев, в Рио главы Кабардино-Балкарской республики Казбек Коков, государственный советник Республики Адыгея Аслан Тхакушинов, ряд депутатов Госдумы и многие другие. Кроме того, на имя президента Абхазии пришли поздравления от главы Федерации абхазских культурных центров Турции Атанура Акусба, председателя абхазской общины Иордании Хасана Абаза, общественной ветеранской организации Абаш, Абхазского союза ветеранов Афганистана, послов Республики Абхазия в Российской Федерации и Республики Никарагуа Игоря Ахба и Заура Гваджаева, народного художника Абхазии, председателя Союза художников Абхазии Виталия Джения. Ранее Рауля Хаджимба с переизбранием поздравили президента России Владимир Путин, президент Южной Осетии Анатолий Бибилов, а также лидеры Приднестровья и Республики Арцах. Между тем, 11 сентября в Верховный суд Республики Абхазия от кандидата в президенты Алхаса Квициня поступило административное исковое заявление с просьбой признать незаконным и недействительным решение Центральной избирательной комиссии об итогах выборов президента Республики Абхазия, сообщается на официальном сайте Верховного суда. Автор заявления одновременно с указанным требованием просит суд обеспечить меры предварительной защиты в виде приостановления действия обжалуемого решения ЦИК Республики Абхазия. Судебное разбирательство по заявлению в соответствии с требованием Кодекса об административном судопроизводстве подлежит рассмотрению в течение 10 дней с момента его поступления в суд. Общественные и политические деятели, сотрудники различных организаций и простые жители Абхазии выражают свою гражданскую позицию по поводу ситуации, сложившейся после президентских выборов. Представители учреждений и общественных объединений в своих обращениях призывают народ к единению и уважительному отношению друг к другу. Я хочу поздравить Рауля Джумковича Хаджимба с избранием его на второй срок президентства. Я хочу от имени своего лица и от имени членов движения матерей сказать, что мы за стабильность в народе. Мы уже устали от этих бесконечных выборов. В конце концов, на нас смотрит весь мир. У нас есть недруги, которые не признают не только наши выборы, вообще наше государство и в целом все наши законы. Поэтому, исходя из этого, мы должны сделать выводы, не будоражить наш народ. Прохождение самих выборов не вызвало
ни у наблюдателей, ни со взгляда со стороны каких-либо нареканий, потому что они были проведены на очень хорошем уровне. И теперь нам нужно развиваться дальше. Нам нужно выбрать нормальный диалог со всеми политическими силами. И народ сделал свой выбор, и этот выбор за спокойное, методичное развитие, мирное развитие. И главная задача нашего общества сегодня придерживаться этого главного выбора нашего народа. И что же касается законодательства, которое сегодня вызывает столько вопросов, это предмет анализа и дальнейшего его совершенствования. Слава Богу, у нас есть для этого законодательный орган, который способен заниматься дальнейшим развитием и совершенствованием законодательства, а нашему обществу нужно спокойно двигаться вперед по созидательному пути. 24 года назад в Сухуме убили выдающегося ученого, государственного деятеля, кавалера ордена Ахтзапша первой степени Юрия Николаевича Воронова. Вице-премьер Абхазии Юрий Воронов был убит 11 сентября 1995 года у порога своей квартиры в Сухуме. В ходе расследования оперативно-следственная группа под руководством генерального прокурора Абхазии Анри Джиргени установила исполнителей убийства. Это Альберт Тарба, непосредственно застреливший профессора, Саид Ицлаев и Сулим Татаев. Пособниками бандитов оказались уроженцы села Чуло Чимчевского района, братья Рафаэль и Роберт Свижба. В ходе преследования пособникам киллеров удалось скрыться на территории Грузии. Затем они переехали во Францию. Заказчики и мотивы преступления так и не были установлены. Похоронен Юрий Воронов в Сухуме у стен Абхазского государственного музея. Его именем названа улица и средняя школа номер 3. Проект возвращения имени продолжает свою работу. Его главная цель – поиск пропавших без вести во время Великой Отечественной войны. Кроме того, в рамках проекта сейчас проходят съемки документального фильма «Поиск», в котором главные герои – семьи, родственники без вести пропавших солдат. Фильм, основанный на реальных событиях, рассказывает о судьбах семей военнопленных, продолжавших их поиски на протяжении многих лет. Репортаж Гугуцы Варданя. Ляле Агарба было всего 4 года, когда началась Великая Отечественная война. Однако она и сейчас хорошо помнит те дни. Ее история одна из тех, которая вошла в основу фильма «Поиск». Лучше всего Ляля Азизовна помнит тот день, когда ее отец пришел домой с работы, покормил ее с братьями хлебом с маслом и вареньем, вышел за калитку и не вернулся. С тех пор девочка больше не видела своего отца, а корка хлеба с маслом и вареньем остались единственным воспоминанием о нем. На протяжении многих лет она обращалась во многие организации, чтобы найти хоть какую-нибудь информацию об отце, но безрезультатно. Последней надеждой стал проект возвращения имени, благодаря которому в 2015 году могила Азиза Агарба была найдена в городе Мюллерово. Женщина искала своего отца больше 70 лет. Знаете, раньше читаешь книги, в кинофильмы смотришь, идут бои. Погиб солдат, похоронили, палочку поставили, говорит: друг, извини, в бой идем, вернусь. А если этот друг погиб, значит все. И я думала, что тоже вот так, папа где-то безымянно лежит. Мы поехали в город Миллерово, это не доезжая Ростова. И самое интересное, ребята, хочу вам сказать, часто ездили, путешествовать любили. Сколько я этот город Миллерово проезжала и не знала, что через железную дорогу мой папа там покоится и погиб. Для съемок фильма были привлечены маленькие актеры Сана Кирселян и Эрнест Беби. Они сыграли роли Ляли Агарба и ее брата. Вот дети играют у колодца в небольшом сельском дворике. Они бегают, обливаются водой и громко смеются. Все это воспоминания самой Ляли Азизовны о счастливом довоенном детстве. Нам очень понравилось участвовать в съемках фильма. Да. Что больше всего понравилось, Эрнест? Мне обливаться. Мне тоже обливаться.
Для съемок фильма были привлечены и актеры Абхазского драмтеатра. Роль Азиза Агарба сыграл актер Бадра Чантурия. Режиссер фильма Дмитрий Статейнов отмечает, что с поисками актеров не возникло сложностей, да и сам съемочный процесс протекает хорошо. Съемки фильма проходят как никогда хорошо. Мы, в принципе, почему так происходит? Потому что мы спланировали изначально, я расписал раскадровку полностью, посекундно. Входит в кадр, выходит, что делает полностью. Поэтому, в общем-то, мы по плану укладываемся сейчас. А актеров отбирали, слава богу, нам получилось найти актеров сразу же. То есть не было такого кастинга. То есть мы увидели, человек подходит, похож, тот, который нужен, и, в общем-то, сразу его и утвердили. Это фильм еще о том, как проводились сами поиски военнопленных. В реализации проекта «Возвращение имени» большую помощь оказали курсанты Сухумского высшего общевойскового командного училища. Они также помогают и в организации съемочного процесса. Съемки фильма проходят в селе Адзюбжа. Проделана огромная работа. Ну, во-первых, нам нужно было найти по-настоящему старый дом. И мы благодарны родным актера, которого, к сожалению, уже нет с нами. Это Нурбей Камки. Вот здесь вы видите старый дом, которому уже больше 150 лет. Персонаж многих известных кинолент. Второй нюанс, который нам нужно было, задачу которую выполнить, это найти реквизит того времени. Премьера фильма «Поиск» состоится в конце сентября. Организаторы проекта и режиссер фильма намерены представить картину на различных конкурсах и фестивалях. И первое приглашение у них уже есть. Фильм «Поиск» примет участие в кинофестивале «Кунаки». Гугуца Варданя, Алексей Баструков, Абхазское телевидение. Академик РАЭН, ректор АГУ Олеко Гварамия поздравил ректора Новосибирского государственного университета профессора Михаила Федорука с 60-летием со дня основания высшего учебного заведения. За минувшие годы вузом пройден путь становления и развития. Сегодня университет имеет богатую историю и крепкие традиции. Особенно приятно, что первым ректором университета был уроженец Абхазии, академик Илья Векуа. А позже большой друг Абхазии, почетный профессор АГУ, академик Юрий Иршов. Я горжусь тем, что докторскую работу защитил в Институте математики СОАН СССР, отмечается, в частности, в поздравлении Олеко Алексеевича. Ректор АГУ пожелал Михаилу Федоруку и коллективу Новосибирского университета успехов и новых свершений в многогранной педагогической деятельности, а также выразил надежду на плодотворное двустороннее сотрудничество. В этом году Абхазия впервые примет участие в фестивале перца в городе Диманте на юге Италии в регионе Калабрия. С 11 по 15 сентября фестиваль посетят от 100 до 150 тысяч человек. Участие абхазского стенда стало возможным благодаря работе, которую проводит дипломатическое правительство Абхазии в Италии и странах ЕС совместно с Ассоциацией Европа-Абхазия, чей главный офис находится в Калабрии. Кроме того, большую помощь в организации стенда оказал Всемирный Абхазо-Абазинский конгресс. Мы считаем, что участие абхазских продуктов в подобных масштабных мероприятиях благотворно скажется не только на продвижении позитивного имиджа Абхазии на международной арене, но и послужит развитию экономических отношений с Италией. Театр юного зрителя Северной Осетии «Саби» прибыл на гастроли в Абхазию. Как нам сообщили в пресс-службе театра, в рамках гастролей запланированы 4 представления в Абхазском государственном драматическом театре имени Самсона Чанба. Помимо этого, 16 и 18 сентября, еще 24 представления пройдут в школах и детских садах Сухума и Гудауты. «Саби» представит зрителям Абхазии спектакль «Дочь солнца» по мотивам одноименной поэмы абхазского писателя Константина Ломия, спектакль «Нарты» и «Золотое яблоко» режиссера Асланбека Галоева по мотивам нартского эпоса и спектакль «Волшебная ласточка» режиссера Эрмика Бабаянца, которые покажут самым маленьким зрителям Абхазии. Гастроли театра юного зрителя Северной Осетии «Саби» продлятся в Абхазии до 20 сентября.
Государственный ансамбль народного танца Абхазии «Кавказ» имени Кандида Тарба готовится к очередным гастролям. В течение 30 дней артисты выступят со своей концертной программой во многих городах России. На одной из последних репетиций перед ответственной поездкой побывала наша съемочная группа. Репортаж Сарии Кварцхели. Ансамбль в полном составе, художественный руководитель на месте. Перед ответственными гастролями надо отточить каждое движение, довести до совершенства все номера, и поэтому времени на отдых нет. Новость о том, что скоро гастроли, еще больше сплотила коллектив. Артисты репетируют каждый день. Признаются, усталости не чувствуют, лишь легкое волнение перед поездкой. Особенно переживают те, кто совсем недавно пополнил ряды основного состава ансамбля. Я на такие гастроли еду длительные первый раз. Ощущения волнительные. У нас каждый день проходят репетиции. Мы знаем, что мы достойно выступим там, но мне кажется, при таких длительных гастролях я очень сильно буду скучать по своей семье и родине. Кроме абхазских, ансамбль исполняет и другие танцы народов Кавказа. И каждый из них интересен по-своему, так как с помощью танца очень хорошо передаются характер и самобытность народа. Для кого-то танцы не просто профессия, а вся жизнь. Супруги, заслуженные артисты Абхазии Тимур Аргун и Эсма Акиртава, вот уже 10 лет на одной сцене. У них растет маленькая дочь, которая, по словам родителей, продолжит их дело. Мы вообще не представляем жизнь без танцев, потому что это любимое дело. Ансамбль «Кавказ» — это уже не просто для нас наша работа, профессия, это уже наша жизнь в целом. Еще одна артистка ансамбля «Кавказ» связала свою жизнь с танцами с детства. Для нее примером стал отец. Камила Жанава не первый раз гастролирует с ансамблем, но к каждой поездке относится с трепетом и волнением. Для нас большая честь и ответственность представлять свою культуру за пределами Абхазии, отмечает она. Нас очень тепло там встречают, и эти овации, эти бурные аплодисменты, они очень нас вдохновляют. Нашими танцами мы показываем дух абхазского народа, мы показываем частично наш менталитет, нашу культуру. Художественный руководитель ансамбля Ардилот Тарба уверен, что коллектив, как всегда, покажет высокий профессионализм и покорит российскую публику. Первый концерт даем в Волгодонске, следующий концерт Нововоронеж, Десногорск, Курчатов, где вот расположены атомные станции. По этим точкам даем концерты. Благодаря нашего земляка, человек, который работает в Росэнергоатом, Чумбер Леонтьевич Бучава. Искрометные, зажигательные кавказские танцы и наполненные грацией и красотой незабываемые номера. С первого выступления Кавказ производит неизгладимое впечатление на зрителей. Каждый концертный номер имеет неизменный успех, а число их поклонников увеличивается с каждым гастрольным туром. Сария Кварцхели, Степан Мартиросян, Абхазское телевидение. Сухумский водоканал сообщает, что в связи с проведением ремонтных работ в четверг, 12 сентября, с 0 до 19 часов будет прекращена подача питьевой воды в новом районе, на старом поселке, а также в районах Колоса, верхней части Виема и Турбазы. А сейчас о погоде. По сообщению гидрометцентра, в Абхазии ожидается ночью небольшая облачность, днем преимущественно ясная погода. Температура воздуха ночью плюс 14-19, днем 24-29. Температура морской воды плюс 26 градусов. И на этом наш выпуск завершен. Всего вам доброго.